Всем привет! Так, звук потише сделаю. Кто-то спрашивал меня там по части, что-нибудь гремит, не гремит в машине, когда едешь. Но что сказать вам? Конкретно вот двери не гремят, ничего, как вот это вот ничего не гремит. Хотя двери разбирались, когда тонировали, вот это все снималось, там ставилось. Ничего, короче, не гремит, за исключением, ну, всякие вещи, так как ходовка жесткая, вот что-нибудь положишь, оно начинает греметь, как бы. А так, в принципе, ничего такого не гремит. Давайте сейчас я звук выключу полностью, послушаем с вами. Так, стоим на светофоре, давайте печку выключу сейчас тоже. Послушаем шум в машине. Есть что-нибудь? Нету? Надеюсь, будет слышно. Но вообще, в принципе, такого ничего не гремит. Двери, там жучки, паучки, как там все говорят, но в принципе нету такого. Хотя проехал уже сколько там? 10 700 проехал. Ну, говорю, вот есть такие вот, знаете, там скрипы какие-то там, но это вот когда вещи ложишь там всякие. А так вот такого, чтобы там двери скрипели, еще что-то, нет. Так, еще слушаем дальше. Сейчас разгонюсь. Вот 70 километров по городу еду, но в багажнике вот что-то гремит там, конечно. А так вот, чтобы что-то телефоном пытаюсь поймать. Двери скрипят, не скрипят. Ну нету, такого нету, чтобы, знаете, там, если бы было, я бы вам даже врать не стал, я бы сказал бы, потому что как бы на машине езжу, самому интересно, поэтому я ничего никогда не вру, говорю правду по части этого, поэтому, ну, нету, ребят, ничего, к сожалению, нету, к глубокому сожалению, кто говорит, что там что-то скрипит, пищит, ничего нету.